Во всем мире, кажется, уже общепринято, что музыка Моцарта облагораживает и даже укрепляет здоровье. Но не везде ее можно услышать в музее, да еще и в исполнении ведущих оперных голосов города. А вот в Нижнем Новгороде художественный музей и оперный театр пошли на эксперимент и запустили концертно-экскурсионную программу. Вначале музыка, этим вечером Моцарт, после экскурсия искусствоведческая, в эпоху, где жил и творил гений. Такое вот всестороннее погружение в классицизм. Своеобразный синтез искусств мы постарались представить нашим зрителям картину эпохи. То есть, с одной стороны, мы слышим музыку XVIII столетия, и здесь же, в наших залах, мы имеем возможность увидеть произведения этого периода, для того, чтобы ощутить вот ту неповторимую среду, которая окружала героев музыкальных произведений и их создателей. Предметы, окружавшие Моцарта во время создания музыки, и музыка, окружавшая создание лучших образчиков живописи и скульптуры. В фокусе вечера 18-е столетие, Германия и Австрия. В собрании нашего Нижегородского музея есть экспонаты, с которыми композитор вполне мог соприкасаться. Нижегородские солисты исполняют отрывки из оперы «Буфф». Вот так поступают все. И стен музея оказалось мало, петь пришлось далеко не в полный голос. Но это ничего в сравнении с тем, какой мечтой для театра было непростое произведение Моцарта. Те кружева, которые сплел Вольфганг Амадей Моцарт, достаточно трудно исполнить. И при появлении новых молодых наших артистов, да, вот мы сумели осуществить эту мою мечту. Да, наверное, не только мою, мечту всего театра. Фарфор, при создании которого используется около 10 тысяч оттенков красок. Рецепты хранятся в строжайшей тайне. Это мейсинский фарфор, ставший для светской Европы предметом культа. И экскурсионная часть не ограничивается тонкостями его создания. Рассказ искусствоведа уводит зрителей все дальше и дальше в живописную пастораль. Это настолько удачные абонементы, вот сочетание музыки и живописи, и равно как выступление актеров, и равно как экскурсовод лекции свои прочел. На этом проект не заканчивается. Вечера у камина в доме Сироткина продолжится 6 декабря. Зрителей ждет зримая музыка, арии из опер Пуччини и экскурсия произведения итальянского искусства. Мария Ульянова, Виктор Киселев. Объективно. НН ТВ.